Ребята, снова я Бакс Банни. Сегодня я покажу вам наш ремонт. Посмотрите, что у нас тут творится. Кошмар. О. Тут все черное, пыльное. Поддержите моего папу лайком, чтобы он дальше делал. А то он вообще, фу, пыль какая. Устал уже. Что тут творится вообще. Ребята, подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. И поставьте лайк. Вот что творится у нас. Фу. Поддержите моего папу лайком. Да. Кошмар вообще. Тут все черное. Ой. Фу, фу. Черное. Поддержите, пожалуйста, лайком нас. Подпишитесь на красную кнопочку подписаться на мой канал. Вот. Ради моего папы. Он вообще уже устал. Посмотрите, что тут творится. Ломается все. Пожалуйста, поставь этому видео лайк. Давайте наберем 10 лайков. Я, как говорил, в прошлом видео сниму вторую часть про фокусы. Я уже немного подготавливаюсь. Я знаю, что вы соберете 10 лайков на этом видео, и мы снимем вторую часть фокуса. Если вам понравилось это видео, ставь лайк. Ну, как я вам уже говорил, подпишись, пожалуйста, на мой канал. Я тебя очень прошу. Посмотрите, вот что вот это вот. Вообще кошмар. Вот, смотрите. Вот тут у меня есть мой инстаграм. Вот. Посмотрите, что творится вообще. Все грязное. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, поставь лайк, подпишись на мой канал и всем пока-пока.